Сотрудники милиции задержали меня за то, что только что я убил убийцу моего отца. Он довел моего отца до непрекращавшегося фактически в течение трех месяцев с небольшими перерывами сердечного приступа, сердечного приступа, который привел к тому, что произошло сокращение сосудов сердца, от чего отец умер. Таким образом, значит, путем применения холодного оружия. Детально я вам точно это не скажу. Почему? Потому что я был в таком состоянии, что я только что видел нет? его и понимал, что он не должен уйти.